Всем привет, всем доброго здравия. У нас сегодня что, 6 января. Ребята, подписчики, друзья, родственники, коллеги, все, кто меня смотрит, с наступившим вас 2020 годом и с наступающим вас Рождеством. Видео сейчас снимаю просто 6 января. Завтра на работу, 7 я работаю, на Рождество работаю, но видео оно должно выйти, оно выйдет. Постараюсь я сделать, успеть и выложить ее с утра. Это видео. Сейчас я покажу. Сегодня у нас, вот так, расскажу о погоде на Новый год, какая у нас была погода. На Новый год 31 я не работал, 1 я вышел на работу. Получается, в общем, я купил салюты, фейерверки. Запустить нам их не удалось, потому что шел снег, ветер дул. Погода такая была, ни о чем было бы, в общем, получилось бы. Потом в дальнейшем тоже запускать их не стали. Вот в течение вот этих 5 дней. Сегодня вот 6 января. Сегодня приедет брат с женой, с ребенком. В общем, соберу всех своих тоже. Запустим мы этот фейерверк. Как говорится, под Рождество. Завтра Рождество будет. Так, потом... Сейчас пойдем, посмотрим. Буду салют снимать на 2 камеры. Установим сейчас, посмотрим местечко, где это все это я поставлю. Одну камеру я поставлю близко, чтобы было. Другое и сниму, в общем, откуда надо сниму? С высоты получится. Потому что улица у нас в лощиночке находится. В общем, такие вот сейчас пироги получатся. Ладно. Вот в том году народ ходил, каледовал. Сейчас же все, колядки начинаются. Но уже вот с каждым годом все труднее, потому что народу меньше. Уже как-то вот это все от традиций потихонечку все отходит. Мы раньше, потому что я раньше ходил, каледовал. Здесь у нас народу было много, собирались, ходили, как говорится. Так вот, сейчас вот не знаю. На Рождество, когда еще маленькими были, ходили. 7 января утром мы всегда, вот по своей улице, вот по нашей пройдешься, народу много у нас раньше было. Ну, как, в принципе, и везде. Сейчас только что осталось, только в районных центрах, да и в городах, ну, народа. Потому что все наши туда уехали. Все, в деревне никто не хочет жить, никто не хочет работать. Да и работы здесь толком нету. Но, в принципе, прожить можно. Я вот живу семьей, 2 ребятишек, все это... как говорится, поддерживаем. Вот, и у нас еще здесь вот, не знаю как вообще везде, у нас есть традиция 7 числа, 7 января на Рождество, утром, рано утром, где-то часов 5, мы с отцом жгем костер. Такая она идет, сколько себя помню. Отец мой всегда рано, где-то в 5, полшестого, зажигает костер. Тем самым, как говорится, символизирует, греет ножки Иисусу Христу. В общем, там, если кто в интернете посмотрит, там много еще всяких типа покойных родственников там подогреваешь. Но это все ерунда. В основном оно идет как вот это. Ну и да, все-таки, может быть, это тоже немножко относится, но вот такая вот традиция. Мы ее не нарушаем. Отец строго каждый год 7 числа утром, рано утром собирается, с вечера подготавливает дрова и разжигает, жгем костер. И это тоже покажу. Просто 7 числа мне получается на работу. Это будет с утра. Постараюсь видео смонтировать, все, как говорится, сделать, чтобы хорошо получился там и салют. Сейчас вот вечером, который будем запускать 6 января, войдет. И уже вот этот 7 января костер войдет. Посмотрим, кто каледовать будет ходить. Тоже мы этих ребят всех снимем. Посмотрим, угадаем, не угадаем. Наряжаются так, что не всегда не угадаешь, пока по голосу не начинают уже нормально разговаривать. Такие, в общем, дела. Так вот получается у нас. Сейчас пойдем подготовим. Давайте сделаю так. Сейчас я вот после вот этого сейчас вот нашего разговора здесь вот в машине я просто сейчас разговариваю. Пойду покажу
откуда я буду снимать, чтобы у вас она вот эта картина вырисовывалась. Не то, что там просто вот где-то что-то откуда-то снимает и не поймешь, откуда снимает. Я сейчас вам все это покажу. С какого ракурса у меня будут снимать камеры, откуда я буду снимать и где будут примерно салюты происходить. Все, ребята, вперед. Сейчас пойдем подготовим места. Зима не помеха отказываться от велосипеда. Спасибо, дядя Лёш, тебя тоже. Так вот бывает, по деревне еще ездит. Так, в общем, сейчас первый ракурс, это будет отсюда вот с высоты. Здесь такой вот у нас возвышенность. Грейдер идет. Соединяет нашу улицу с асфальтом. Так, в общем, сейчас приближу. Что у нас получается? Так, вот это мой дом, где я с женой, с детьми живу. Это вот наша улица. Здесь вот она вот кончается, идет туда дальше. И где-то вон там, в той стороне, живут родители. В общем так, что у нас получается? Вот тут с такого вот расстояния. Сейчас вот тоже какой-то небольшой снежок пошел. Мелкий-мелкий такой сыпет. Но тихо, погода теплая, там плюсовая. В общем, сейчас я вот вам покажу. Сейчас вот еще на машине поеду, я засниму, как у нас получается. Улица идет так вот. В принципе, запоминайте так. Вот он мой дом, где мы живем. Так. А там в том Курмыше живут родители. Это вот она просто еще улица идет. Тут соседский дом, потом два разваленных. Здесь вот поворот. И пошла туда вот еще улица. Так, вот мы сейчас поехали. Так, мой дом видать, видно. Сейчас вот где я вам показывал. Так, вот он мой дом. Вот мы сейчас едем по грейдеру. Едем. Вот получается, вот пошла у нас еще улица наша. Вот как можете вы видеть. Откуда будем снимать. Вон где фонарь горит, мой дом. И вот улица, все, там вот где-то будет все это происходить. Так, теперь сейчас со второго ракурса, где буду снимать, тоже сейчас все покажу. Так, в общем, народ, доехал я вот сейчас вот так. Мы приехали оттуда, там так вот где-то, если отсюда глядеть, где-то там примерно вот с того будем снимать, потому что тут так вот поворот идет туда. Так, вот на улице. Так, вон где машина стоит. Так, родительский дом, трактор отцов. Вот моя машина. Где моя машина стоит, оттуда будут запускаться фейерверки. Так, откуда будем снимать? А вот с этого расстояния будем снимать, потому что они все-таки взлетают высоко. Так, ребята, ё-моё, такой посох пришлось замастырить. Новогодний посох. Так вот все здесь по-деревенски, по-колхозному. Быстренько сделал. Все. Что у нас получается? Телефон сюда ставим. Ну и что? Здесь потом так вот отрегулировал. Так. Отлично, ё-моё. Посмотрим, какая будет высота фейерверка. Потому что буду вот снимать, как оно вот это сейчас вот все есть. В общем, как сейчас все вот это происходит, вот на таком же расстоянии вот получается. Все, пожалуйста, вот где машина, оттуда будут салюты, залпы. 4 ракеты и 2 свечи. Одна 8 выстрелов, другая 5. Так, все, с местом мы определились. Ненормально, телефончик так хорошо встает, все. Потом, когда уже снимать будем, фонари уже зажгутся. Все, а с другой камеры буду снимать самой сверху. Все, ждем теперь вечера, ждем салютов.
Так, в общем, 4 ракеты. 4 ракеты. Так, и 2 такие вот свечи. Все, сейчас камеру устанавливаю. Еду снимать сверху. Народ маленько подтягивается. Брат приехал, в общем. Все, смотрим сейчас. Так, все установили. Все установили. Сейчас теперь поеду за своей семьей. Будем снимать, смотреть, а с ними сверху, в общем. Все, должно быть нормально. Сейчас он туда. Так, все. Да, Мишулька, взял я, в общем, свою семью. Старший сын у бабули гостит. Младший вот с женой со мной. Все. Смотрим. Подожди. О, видела? А где? Смотри туда, на челищу. А что-то там плохо видно нам. Надо здесь пускать. Ух, видал Мишка в небе? Ух, а сейчас видели. Так, вот только тихонечко. Что это? Да, Мишуль, бум-бум. А вон, вон. Видела? Видели. Что-то слабые они какие. Ну, 50 рублей одна. Да. Давай, одну не взял с собой здесь? Зачем здесь-то? Ну и что здесь для интересно? Вот, вон одну еще увидели. О, Высоко летают. ну да, ну тут чуть маловато. Вон, видел? Видел Мишка. Радуется тоже Мишка.
Ох, как радуется. О, ух, как радуется, ох, как радуется, смотри, как радуется. Ух, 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 как красиво. А на самом деле красиво, да? Ух, Ну да, Ох! сверху хорошо. ох, как красиво. Серег, Ух. Так, в общем, все. Сейчас я нахожусь дома. Дошел, все, фейерверки отбахали. Конечно, там маленько не очень вышло, посмотрел. Ракеты с телефона, когда снимал, улетали намного выше. Потом, когда салют, уже вот эти свечи запускали, там тоже маленько в начале фокус потерял фокус телефон. Ну а с цифровика вот как-то так все это получилось, было видно. Ракеты, опять же, их очень не очень было видно. Вот салюты нормально. Глазами, в общем, еще лучше было. Все. Всем до завтра. Сегодня у нас 6 января, завтра 7 Рождество. Завтра будем снимать костер. Как это у нас все, что происходит. Все, всем до завтра. О, костерок, ё-моё. Так, ну все, 7 января, утро, 6 часов. Такой, в общем, костерчик. Как говорится, традиции не нарушаем. Развели здесь. Мы, правда, не одни. У нас еще он там вдалеке. Брат двоюродный тоже жгет костер около своего дома. Вот так вот мы встречаем Рождество. Раньше много было. И костров много, считай, около каждого дома. А сейчас вот один-два. Вот в том году, допустим, только мы с отцом жгли костер. В этом году решил еще брат двоюродный присоединиться. О, ё-моё. Батя жара поддает. Так, в общем, такой вот процесс. Каледовать никто не ходил в этом году. Вчера никого не было. Может быть, даже до нас и не дошли. Все-таки потому что воздвиженка у нас большая. Может даже такое, что и не дошли. В общем, такие вот дела. Так вот встречаем Рождество. Каждый год с утра, рано утром начинаем сжигание костра. Так, вот такой вот костер у брата двоюродного. Все, включили фонари. Время 6:30. Такое вот Рождество. Так, все, дровишки прогорают. А то он все про этот, когда по телеку вспоминает. Завод ЗИЛ в Москве. 250 тысяч работало. Свой кинотеатр был.
Там все эти спортивные арены, блядь, все на свете. На этом все. Всех с Рождеством. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии, ставьте лайки. Всем пока, всем удачи.